Особым цинизмом является отказ от включения уже третью подряд сессию Десногорского городского совета от 5-го созыва вопроса о принятии в бюджет муниципального образования города Десногорск Смоленской области 43,5 миллиона рублей для ремонта кровли и фасадов детских садов «Дюймовочка», «Ласточка» и «Юшка» на основании распоряжения администрации Смоленской области от 21.08.2019 номер 1407. То есть уже более 2 месяцев назад оно было принято. О необходимости принятия решения по данному вопросу были письменно уведомлены глава муниципального образования города Десногорск Смоленской области Андрей Николаевич Шубин и Десногорский городской совет, включая подписавших заявление от 29.10.2019 года депутатов Григоровича, Тербецкого и Печерики. Сегодня озвучил Прокопу 43,5 миллиона на счет, он говорит, цинизмом является отказ от включения уже третьей подряд сессии. У меня просьба, Андрей Николаевич, объясните, пожалуйста, чтобы люди знали, поэтому нет информации, настоящей информации, поэтому распоряжение губернатора Смоленской области о выделении денежных средств резервного фонда. Можно погромче? Распоряжение губернатора Смоленской области о выделении из резервного фонда 43 миллионов рублей 23 октября по просьбе муниципалитета, и данные виды работ перенесены на 2020 год. Так, с учетом проведения конкурсных процедур и с учетом того, что резервные средства, вернее денежные средства из резервного фонда должны быть освоены до 15 ноября, поэтому данное решение принято в таком варианте. Параллельно с этим, по условиям соглашения и по условиям выполнения работ, концерном Росэнергатом выделяется софинансирование в размере 7% к этой сумме для выполнения работ на этих 3 детских садах. Соглашение с концерном у нас будет подписано буквально в ближайшее время, то есть без этих денег 7% мы даже не можем объявить конкурсные процедуры по закону. Поэтому вся процедура выделения средств, проведение конкурсных мероприятий и работ будет в 2020 году по нормальной схеме. Ну, например, фасад зимой не делает. Ни кровлю, ни фасад зимой никто не делает. Всем спасибо.